И со мной сидит рядом брат. Но он сейчас в игре, как видите, я пригласил Про. Вы можете его будете слушать, если он захочет, чтобы вы его слушали. Или не захотите. Вы слушайте его сейчас, наверное, думаю так, потому что он такой... Проиграли? Ладно, я пока заиграем, давайте сыграем, пока они играют. Если они проиграют, пусть он меня подождет. Ты проиграл сейчас? Сейчас, ребят, будем против босса. У меня как раз эксперт стоит. Немного подлагивает, странно почему. Brawl Stars, наверное, запись записываю немного это. Я вернулся, давай ее. Мы уже нет вместо 300 тысяч, у меня было 400. Так, ребят, он проиграл, но он должен выиграть сейчас будет. Если мы проигрываем, то мы с ним идем на ворожон. Да, где я сейчас выйду? Да, я выйду. Я тебя пригласил. Ты можешь говорить, они тебя слышат. У меня есть тоже канал, не снимает, он не любит снимать. Он не любит снимать, не умеет снимать. Вот Поко в команде это очень хорошо. Только не ты. Меня убило, давай, вали, этот робот гребаный, ребят. Так. Давай. Так, ребят, я просто сейчас молчу, у меня сейчас просто у меня мало хп, и мы играем на эксперт. Вы понимаете, мы на эксперт играем, из-за этого за мной сейчас брат следит, и я сейчас слышу. Это очень хороший блок по факту. Я пока защищаю. Давай, убивайте Поко. Я немного автоатачу. Ты как переключился? Что? Ты переключился как? Он сам переключается. Пока стрелять. Я пока ни разу не умер. Меня убили. Вали. Меня убили. Меня предлагает. Но мы проиграли. Это Джесси проиграл, ребят. У меня дурочка, как мы ее называем. Мне немного не хватает 6 кубков до нового события. Понимаете, я умру сейчас. Не хватает. Кстати, у меня есть друг, у меня новый телефон. Как меня слышно, интересно. Ближний бой. Дальний бой, ребят. Такой экран маленький становится, блин, ну непривычно. Что на меня пошел? Он несколько раз я умер за... Ребят, я долго спавню слишком. Жалко, вы его экран не видите. Я бы заснял его экран, просто он не хочет.
Видите, за ним наблюдаете. Он не про, он не ну, он нормальный чувак, но у него кубков немного. У меня почти 2000 кубков. Я один остался. Я один остался. Если человек нет. Преимущественно. Через сколько ты? 6, 5, 4, 3. Выходи. Пожалуйста, точно не надо руки. Чего вы на меня его оставили? Стой, я тебя убью, я его стреляю. Ром, мы должны это сделать. Убили нам нет пистолета. Боже. Привет, сказал, да, уже? У нас один остался, да? Как думаете? Как они его нашли? Слишком быстро. Через болото проходит. А так можно даже, это один чувак. Вали. Вали. Они все на нас. Меня убили. Я валю. Да? Вот. Да. Они, да. Они очень мешают. Блин, сколько ты делаешь? Беги. А что ты не останавливаешься? Ты просто такой бежишь. Привет, посмотрим, и, ребят, мы просрали из-за этого, что Рома тупанул. Очень сильно. Так, звук погромче. Будем еще играть? Ладно, пока. Кого мне выбрать, ребят? Давайте Дырю. Ну, Дырю нет. Давайте два робота будет. Или давайте Коль будет. Ну да. Как надо было и ожидать. У меня уже 38 сейчас, у меня это будет 14. Видите, сколько у меня жетонов я не прокачал. Так. Ребят, мы его немного покалечили. Вот этот цвет можно пройти. Очень отдаленный человек был от нас всех. Я не скоро кейс этого, потому что
награда за поимку. Вместо робота. Либо он робот. Робот? Робот будет. Так, давайте тогда я возьму кольта, как бы. Хотя надо подойти ближе. Я возьму Ника. Кто играет? Это мои шестое. Так, ребят, идем. Как раз почему-то все время идет сюда. Зима он сносит. Начинать отсюда, как сделано для человека. Так, я буду спину делать. Ты встанешься? Ну держи! Так, ребят. Давай, Ром, заходи в это поле. Я понял, куда пошла. Тогда, ребят, идем. Такая игра. Немножко популярна. Я не особо люблю. А что меня уже так? Я он по 1000 сносит, здесь мы не будем. Рома, давай убегай, я уже тебя возьму. Убегай. Резко лево. 3, 2, 1. Ты один упал? Ой, остался, ребят. Так, идем. Что-то Пен там пытается сделать. Я не вижу робота, это раз. Не вижу Пен, это два. Пен какая-то бессмертная. Ты что, умер? Мама, беги. Пилосососы. Ничего не надо. Туалет. Не умер? Пен убили как раз. А мы вот на 35%. Если бы ты не умер, то бы 35%. Ты нажал процент. Ты не видишь, я смотрю. Я уже 1 миллион кейсов открыл, у меня подсчет был там, но у меня ничего не выпало. Ладно, 1000. Давайте поиграем. Давай, например, это.
Сейчас просто, ребят, начнем выносить пытаться. Надо убивать и звездочки. Давай сыграем, чё тебе? Time for trouble. Так. На этом закончим. Time for trouble. Брат не может играть со мной. Bullet storm. Too pretty. Наверное, всем пока. Here I Поставьте come. лайки и подпишитесь на канал.